Головне управління розвідки підірвало залізницю і вагони під Москвою на станції Воскресенська. Попрошу відразу наших глядачів поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати і поділитися нашим щоденним воєнним зведенням. Сьогодні 29 грудня, пане Романе. От говорячи про роботу наших спецур і головного управління розвідки, підірвали воскресенську під Москвою вагони і залізницю і полотно, яке безпосередньо використовували для логістики на Війну в Україні, і як що говорити за грудень місяць, то таких випадків, що працюють в тилу ворога, ліквідація і інженера по ракетах російських, і ліквідація генерала Кі Кирилова, який займався хімічними атаками на Україну, та й е... дуже багато підривів. Я так розумію, що верхівка військово політичного керівництва Російської Федерації має бути серйозно насторожі. Санкции Малюка Буданова начинают распространяться и на управленческие некоторые российские э, части, ну и, естественно, на военные объекты. То есть те железные дороги, которые, э, которые используются россиянами для переброски войск. Они также идут под нож. Э, там уже где можно. Тем более э, уже видно, что используются не только боевые группы наши, которые заходят, выполняют боевые задачи, а и местное сопротивление и конфиденты некоторых спецслужб, но и местное сопротивление, которое, скорее всего, вышло уже на наши спецслужбы координирует работу по уничтожению российских военных российских военных объектов. Поэтому я думаю, в ближайшее время мы будем все больше и больше это видеть. Это так так называемая уже рутинная работа спецслужб. По знищенню воєнної інфраструктури російської воєнчі. Пане Романе, окрім цього, що ми вже говоримо про роботу в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях. В Мелітополі пролунав вибух і повідомляється, що підірвано високий чин російської армії на тимчасово окупованій Запорізькій області. В Мелітополі дуже сильне, таке серйозне, мощне партизанське рухання, Іменно в Мелітополі. Часть есть в Бердянске, в Мариуполе, ну вот, по, по, южным а, приазовским городам, это как раз Мелитополе он, он занимает лидирующее место. Там серьезная партизанская группа, которая выполняет эти задачи, мы уже неоднократно слышали, они отслеживают российские воинские части, российских командиров и по возможности их ликвидируют уже теми методами, которые возможны на данной, на месте почему, в принципе, один из приоритетных направлений-то и был выбран Мелитополь, потому что как только начнем подходить к городу при выполнении задач перерезания сухопутного коридора, то внутреннее сопротивление наши партизаны изнутри город вскроют практически. То есть там достаточно, еще раз повторюсь, достаточно большое количество и групп, и индивидуалов, которые выполняют точечные задачи. Пане Романе, і також вже є достоманно відомо, це самі росіяни кажуть. Бачимо так з запізненням, тому що в нас наші сили оборони мовчали. 26 грудня атакували наші сили оборони Орловську область, і там, начебто, щойно тільки збудований підземний бункер є завод по виробництву комплектації ремонту. Шахедів і не лише і всього необхідного для е, м, фронту. І що цікаво, самі росіяни кажуть, що летіла велика кількість ракет Storm Shadow, три з них влучили. Вони все розбомбили і кажуть, що як мінімум є сім воєнно-військових, які загинули. От чому е, оптимальний варіант для уністеження іменно воєнних або производства і складов, використовувати імінно ракети, тому що. Ну, беспилотник, ну, 20-30 килограмм взрывчатки, поверхностные взрывы, максимум поражения элементами, которые начинен этот беспилотник. А уже ракета, которая заходит с полутонным боезапасом, иногда тандемным, в зависимости от задачи, для вскрытия, а дальше подрыва внутри уже помещения, подрыва тех частей, которые идут под, под уничтожение. Потому вот именно ракеты они и нужны. То есть надо для того, чтобы уничтожать военные объекты в ТУ противника и логистику в том числе, важны как раз вот эти полутонные боезаряды. Storm Scalp, Скалпы, Таурусы, это как минимум те, которые у нас на слуху. Ну а реально, конечно, надо создавать свои ракеты как раз вот с таким зарядом, привязываться к полутонам. Вот тогда вопрос будет решаться. Тремя ракетами можно, в принципе, уничтожить, если они пройдут. Понятно, что их надо с десяток снаряжать сначала, потому что часть однозначно сбьет ПВО, а иногда они идут как раз для отвлечения ПВО, для того, чтобы ударные ракеты пропустить. Потому трех ракет достаточно, чтобы вскрыть, как вот в этом случае вскрыть подземный подземный склад, потому что там они еще не успели начать собирать, то есть только завезли оборудование, только завезли шахеты для крупноузловой сборки. Наша разведка, я так думаю, что и с помощью наших партнеров, потому что сейчас за шахедами, за самой цепочкой по производству шахедов следят практически все спецслужбы мировые. Они начинают свой путь с Китая. То есть мелкие узлы, элементная база, она китайская. Это подсолнух 200 до сих пор китайцы его производят. Только в России он называется уже герань. Но основная часть, конечно, узлов агрегатов собирается в Китае, отследить с Китая, в принципе, возможно. Куда они идут, на какие, на какие сборочные заводы. И вот дальше вычисляется, уничтожается. Оптимальный вариант, конечно, уничтожить в Алабуге, то есть это Татарстан. Я думаю, еще татары пожалеют о том, что разместили у себя эти заводы. Пожалеют, конечно, верхушка татарская, то есть та, которая сейчас управляет республикой Татарстан, она входит в Российскую Федерацию. Так вот, это все эти мини-хановые, э, макси -хановые и так далее, у них будут большие проблемы. Естественно, как только у нас будет возможность добираться ракетами или полутонными боезарядами до Казани, э, до Алабуги, э, они, естественно, будут уничтожаться, военные объекты на в Татарстане в первую очередь, э, потому что как раз оттуда идет основное зло, Для українського народу по щодо татари нам так у помогли. Спасибо большое. конечно, спасибо в кавичках. пане Романе. Ми з вами регулярно говоримо, що б'ють сили оборони по нафтобазах, а бажано бити по нафтоперобних заводах. І інколи є влучання. А на моїй пам'яті вперше, от також це продають самі окупанти, що сили оборони атакували газопереробний завод Волгоградської області. Він на то завод. Это, наверное, второй. В свое время в Усть-Луге э, был нанесен это такой портовый терминал, но ну, там также так есть газопереработка. Э, в услуг под Питером был нанесен удар. Вот это второй удар уже именно по газоконденсатному заводу. То есть э, это, в принципе, уже переработка. Одна из, один из механизмов переработки – естественно на уровне примерно как нефтеперерабатывающего завода, потому естественно одна из основных целей по уничтожению российской углеводородной отрасли и продолжение санкций Малюка Буданова. Но ну, слишком хлипкое это продолжение. Раз в месяц мы сейчас начали слышать удары по НПЗ, то есть еще эта бабка не, не до конца с канала, которая на банковой шепчет нашим генералам на, на уши, чтобы не били по Основним отаким от репірним точкам. Ну, я думаю, генерали пов'язать свою присягу даної народу і эту бабку пошлют по пашлют корабля. Пане Романе, Хочу задати також дзвінок Путіна, диктатора з президентом Азербайджану Алієвим щодо авіакатастрофи і збиття російським ППО Ембраєра, який впав на територію Казахстану. Що цікаво, Путін, начебто, вибачився, але не сказав, що винні. ППО Росії він сказав, що це трапилось тому, що українські безпілотники атакували Грозний. Взагалі, як ви вважаєте, як далі буде ситуація розгортатися, і чи можуть взагалі е, світові компанії, от за прикладом найбільшої ізраїльської компанії, припинити цивільні польоти до Росії? Їх не надо, не надо було остановлювати. Їх не можна було починати ці польоти. І от Путін з Алієвим поговорили о том, что оба, оба и один и другой убили десятки гражданских лиц. Один не предупредил о том, что у него война, а второй, зная, что у него война, отправил, в конце концов, разрешил полеты гражданской, гражданской авиации. Потому 50 на 50 лежит вина за гибель этих людей. 50% на Путине, 50% на Алиеве. И еще будут, будет лежать на вот таких Алиевых, по всему миру. Вот Нетаньяху не схотел эту вину на себя брать, успел остановить полеты на российскую территорию. Ну и, скорее всего, еще сейчас часть руководителей стран, в конце концов, до них дойдет, что они будут личные, лично они будут виновники в гибели тех людей, которые будут сбиты, вернее, самолетах, которые будут сбиты российской ПВО в ближайшее там или в какое-то время, если не прекратят полеты на Российскую Федерацию. А потому, ну, поговорили два э, виновника, то есть э, по, практически э, два палача, один и другой. Они убили, реально. Все остальное это техника. Это технические некоторые моменты, которые, э, которые нельзя проконтролировать и остановить. Контроль должен быть не контроля, а принятия решений на уровне правительств, на уровне президентов. Это экономическая, внешняя деятельность как таковая. Именно президенты за это отвечают. Я же говорю, один Алиева, второй Путин. Одна, два сапога пара называется. Ну а реально, конечно, жалко людей, потому что действительно пострадали абсолютно невинные люди. Э экипаж, э причем один из летчиков, учился в свое время у нас в Кировограде. То есть молодцы ребята, там, конечно, пилоты это высшего класса, царство им небесное, вытянули самолеты и как-то смогли практически неуправляемый самолет, управляли двигателями. Двигателями угол атаки держали тот, который нужен, но движками не сядешь, конечно, потому жесткая посадка привела к потере десятков жизней.